Турецких браконьеров в украинских территориальных водах засек самолет разведчик. Информацию передали пограничникам, на перехват вышла морская охрана. Сейчас заход в район была выявлено на расписанной цели. После сближения с ней она была распознана как турецкая шхуна. Турецкую браконьерскую шхуну задержали в 40 милях юго-востоку от острова Змеины. На борту 5 километров сетей, в трюмах сухой лед. Туда поместилось бы до 5 тонн рыбы. Преследуемые пограничниками браконьеры смогли сбросить вылов за борт. Задержанное судно отконвоировано к берегу. Любопытно, что ровно год назад именно это судно уже задерживалось детскими пограничниками. Тогда Приморский суд арестовал и шхуну, и почти 10 километров сетей. Но до конфискации дело не дошло. Апелляционный суд вернул хозяину и судна, и снасти. История повторяется. Браконьерская шхуна «Зор» вновь подошла к украинским берегам. Перекрашенная, с новым экипажем, но старым названием и бортовым номером. Наглость и периодичность, с которой турки ловили украинскую камбалу, должны учитываться в апелляционном суде. Пограничники не сомневаются. После того, как суд первой инстанции решит арестовать судно, хозяин попытается его вернуть. Пока же Зор останется под охраной на одном из одесских причалов. Судно пока что передаваться никому не будет. В подальшому сетки, которые находятся на борту с... Судна повинні быть передано до рыбинспекции. Эти ребята знали, куда они заходили. Они заходили, за, за, зашли вообще без всяких документов. Будет составлен админматериал который будет передан на суд. Будете настаивать на конфискации? Да, мы будем настаивать на конфискации судна и орудий лова. Деятельность браконьеров наносит гораздо больше ущерб, чем может показаться на первый взгляд. В сетях, которыми они ловят камбалу, часто оказываются дельфины, которые, попав туда, гибнут через 15 минут. Эти млекопитающие, как известно, занесены в Красную книгу. Иван Леонтьев, Дмитрий Бондаренко, Думская ТВ.